Долго не мог понять, что там скрипело, шуршало. Разобрал все. В итоге снял суппорт. В суппорте оказалось вот это. Суппорт — это тормозной механизм. Вот такая штука. Не знаю, видно, не видно, на камеру будет сейчас. Наверное, не видно. Ну, короче, камешек. Вот он. Видно хорошо отполированную грань. С одной стороны. Это терло диск. Вот другая сторона. Вот тут тоже отполировано видно. Вот эта вот хрень свистела, звенела и переливалась разными. Вот видно, что нашоркано, как на полировальном станке. Вот такой камешек достал из суппорта. Как он туда попал, вообще непонятно. Ну, будем тестировать, смотреть, что с машиной дальше.